Организаторы юбилейных торжеств готовятся к 45-летию Голицына грандиозный праздник до неба, веря, что погода не подведет. 15 августа было тепло и солнечно. Популярная телеведущая Тута Ларсен, в чьих руках сегодняшние события, предлагает открыть фестиваль «Пою тебе, мое Голицына» руководителям города. Я благодарю всех, кто смог сегодня приехать и выбрать время для участия в этом фестивале. Я желаю всем вдохновения, хорошего звука и голоса. Сегодня мы начинаем наше праздничное шествие подготовки к 145-летию нашего города. Сегодня у нас поющий вечер. Я желаю вам счастья, здоровья, удачи, благополучия. Краткое приветствие и на сцене народный артист России, композитор Олег Иванов с песней «Мое Голицыно». Мое Голицыно, Голицыно, а свежий ветер дует в лица нам. Конечно, это не столица, но это станция моя. Можно подумать, что песня премьерная, написана к фестивалю, оказывается, нет. Мелодия эта уже прописалась в народе. Песня создана по инициативе почетного жителя города Олега Андреевича Иванова. Это он нашел автора стихов, а своего друга и тезку попросил написать музыку. Моя родина Голицына, и мне сегодня вдвойне приятно, что на моей родине вот рождаются или продолжаются эти традиции известные. Ну, жаль, что не было, конечно, князей сегодня, они всегда бывали на всяких праздниках. Неудивительно, когда вышел на сцену автор текста Владимир Боченков с гитарой, зал настоял, чтобы он сам исполнил полюбившуюся песню. Музыкальных признаний в любви к городу было много. В репертуаре Натальи Шевченко – лирическая песня Владимира Кругмана «Голицына». Кстати, проведение фестиваля – идея Натальи. В городе, прославленном великими русскими поэтами, писателями в год литературы, именно это событие должно открыть юбилейные торжества. А дальше? Следующее воскресенье, 23 августа, на Пролетарском проспекте, как раньше говорили, будут народные гуляния, петровские гуляния связаны. Будет прототип Пушкина по пиковой даме Наталья Голицына, будет прототип Дмитрия Борисовича Голицына, будет струнный ансамбль «Элеганс». Невозможно перечислить всех, кто выходит на сцену. Любимец горожан, автор-исполнитель, заслуженный работник культуры, полковник-пограничник Виктор Трофимов. Его песни звучат в гарнизонах, на заставах. Виктор задушевно пел «Крустят в Голицына озера». Неоднократный лауреат фестиваля «Одинцовские самоцветы» Евгения Астафьева с премьерой. Трудно поверить, что в городе, носящем имя великих князей, никогда не было своего храма. В 2009 году началась народная стройка в честь Серафима Саровского. Строительство храма еще не закончено, а песня в его честь уже родилась. Народная артистка России Валентина Сабанцева начала свое выступление с гимна города – песни «Старинная Голицына». Эта рвущаяся из глубины души мелодия композитора Сергея Косточка звучит на всех торжествах города, прославляя великую историю русского города Голицына. Текут истоки памяти Захарова Голицына. Добром вы поминаете Голицына традиции. На душе и в планах провести День города, наш юбилей, 145 лет. Поэтому мы все усиленно готовимся к этому. Я думаю, что у нас получится провести этот праздник, этот юбилей нашего города. Станислав Трифонов, Галина Поликарпова, телекомпания «Одинцова».